поводу фонда. Ой-ой-ой-ой, авария какая ужасная. Да, все, извините, я перезвонил. Алло. Ну вот эту пробку продавило, сейчас буду на Волговской сворачивать. Опа! Тихо, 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 тихо. Опа! Блядь! Нихера, гля, что сделал? Тиранул, тиранул, он не въебал, тиранул. Въебал. Сейчас пойду, возьму шайбу, пойду, ладно. Давай, коллега, удачи тебе, спасибо. Какая? А, Свиджин? Да. Опа, опа! Пропустил. Красный ей, ёпта. Зашла на пизду, ёпта. Ёб твою мать! О, блядь! Сука. Такси ФМ Александр Соколов, коротко о главном. Сегодня в столичном доме кино простят...
области сегодня лишены возможности видеть окружающий мир. Передвигаться по улицам... Речной подзапрещающий левый поворот на Вологодск. Ульяновск. Там данную машину совершил левый поворот от Ульянова. Речной на 8-этажке ДТП остановлен. Авария. Ёб твою мать.我的妈！